играть в куклы – это так весело! А ты любишь? Давай играть вместе! Новая кукла-царевна от компании «Симбад» готова отправиться с тобой в любое приключение! А веселые фразы и любимые песенки из мультфильма точно не дадут тебе заскучать! Теремок ТВ. Жила-была царевна, которая мечтала искупаться в море. Ой! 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 Это все потому, что в бассейне мне тесно. Мне пора на море. Что ж, значит, мы едем на море. Ура! Вот и море. Красота! Но что же это? Оказывается, царевна боится купаться в море. Как же быть? Говорят, что я ребенок вредный. Нет со мною никакого сладу. У меня для вас рецепт проверенный. Дайте мне побольше шоколаду. Дайте мне побольше, дайте мне побольше. Буду кушать, наслаждаться. Буду с горки я кататься. Только мне не предлагайте умываться. Нет! Хочу на море! Царевна, поиграй с нами! Не хочу! Ой, мячик укатился! Царевна, давай к нам! Не пойду! Там море! Оно толкается! Царевна, поплавай со мной на матрасе. Не сиди на жаре. Ни за что! Меня осьминог под воду утащит! Осьминог? Какой такой осьминог? Только за буйки не заплывай. Ой, меня море погладило. Ты, главное, нос зажимай. С тех пор царевна полюбила купаться в море, ведь это очень весело. Гонщица! Жила-была царевна, которая любила кататься на самокате. Царевна, не уезжай далеко. А вот соблюдать правила дорожного движения ей совсем не хотелось. Царевна, подожди, осторожней! Царевна, стой! Там дорога! Стой! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Спасибо вам! Раз не слушаешься, то и кататься больше не будешь.
Самокат-то мы новый купим, а вот царевна у нас одна. На дороге опасно, дочка. Мы очень за тебя испугались. Да и на тротуаре опасно, если там царевна. Царевна на дорогу не выезжает и катается осторожно. А мама с папой тоже научились кататься, чтобы не отставать. Стоп! Дорога! Привет! А у меня скоро день рождения! И я уже знаю, что хочу в подарок! Телефончик с историями и песенками царевны! Он такой яркий и красивый! Его можно положить в карман и взять с собой на прогулку! Буду совсем как взрослый! Товары с царевной на Валберис и Озон. Не хочу ждать. Жила-была царевна, которая очень не любила ждать. Захотелось ей пойти погулять. Но вот беда, погода испортилась. Царевна, на улице дождь, погулять сейчас не получится. Ненавижу ждать. Царевна, хочешь мне помочь? Хочу, хочу! Нет, царевна, нужно подождать, когда клей высохнет. Что? Опять ждать? Царевна, хочешь мне помочь? Хочу, хочу! Уже готова. Нет, царевна, еще рано. А теперь готова? Нет, царевна, подожди. Какое пекло! Царевна, ну что же ты делаешь?
Ананасы еще сырые. Я же говорила, что нужно подождать. Ах так? Опять ждать? Надоело! Не могу я больше ждать! Не хочу! Говорят, не сейчас. Подожди, еще не время. Я страдаю каждый раз. Не согласна я со всеми. Я сердита на дожди, и на тучи, и на лужи. Снова слышу «подожди». Ничего не знаю хуже. Ждать, ждать, ждать опять. Ох уж это ожидание. Ждать, ждать, ждать опять. Невозможное страдание. Я ждала в игре свой ход. Я весну ждала и лето. День рождения, Новый год. На десерт ждала конфету. Поливала, поливала, а ему и невдомёк. Только время потеряла. Ждать, ждать, ждать опять. Ох уж это ожидание. Ждать, ждать, ждать опять. Невозможное страдание. Ждать автобусы, кино. Ждать гостей и выходного. Кто бы в то поверить мог, чем все это обернется. Дождь прошел и мой росток. Протянул листочки к солнцу. Ждать, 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 ждать. Не напрасное страдание. Ждать, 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 ждать. Оправдалось ожидание. Ждать, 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 ждать. Не напрасное страдание. Ждать, ждать, ждать. Идти гулять. Мам, пап, пойдемте гулять. Кексы готовы. Клей высох. Ура! С тех пор царевна поняла, что иногда нужно и подождать, ведь всему свое время. А после дождя бывает радуга. Замарашка! Жила-была царевна, которая не хотела мыться. Рано утром на рассвете умываются мышата и утята, и котята, и жучки, и паучки. Солнышко, давай помоем волосики. Шампунь щипается! Ты один не умывался и грязнулию остался. Ну, давай потрём спинку. Мочалка кусается! А вода? Вода вообще мокрая! Не буду мыться! Так и стала царевна заморашкой. Ешь варенье с чаем, ни за что не мой ты рук. Лучше липкими руками ты заляпай все вокруг. Если сок прольешь на майку, это вовсе не беда. Быть похожим на бабайку очень весело всегда. Дети грязи не боятся, дети очень любят грязь. Под дождем по лужам бегай и по горке мокрый лазь. Рисовать возьмешься смело, пачкай краской все. Художник, ты умелый и талант твой налицо. Мыться маме не давайся, про шампунь забудь навек. И лапы.
очень любят грязь. Под дождем по лужам бегай и по горке мокрый лазь. И запомни, ты не рыба, не дельфин и не тюлень, и поэтому не должен в ванне мокнуть каждый день. Выполняй советы наши, стоит только захотеть, станешь славным заморашкой, любо-дорого глядеть. Дети грязи не боятся, дети очень любят грязь. Под дождем по лужам бегай и по горке мокрый лазь. Царевна! Царевна! Выходи гулять! Сейчас иду! Ой! Ой, боюсь, боюсь! Кто это? Не знаю. Ты кто такая? Не подходи! Как кто? Это же я! Царевна ваша! Да какая же ты царевна? Ты заморашка какая-то! Да-да, ну просто пугало! А вот это как раз очень кстати! Пугало нам пригодится! Мы его завтра на дачу отвезем, пусть оно огород охраняет! Ведь быть чистой и красивой – это так здорово! Мама, это тебе! О, спасибо! Какая красота! Мне очень приятно! А теперь купаться! Фу, не хочу купаться! Да ты что? Купаться – это же так здорово! Смотри, какая пушистая пенка! Ого, как вкусно пахнет! Клубничная! А голову мыть обязательно? Конечно, но не бойся, этот шампунь не щиплет глазки, ведь он сделан специально для малышей. А еще шампунем можно делать смешные рожки, это так весело! После купания наносим крем, чтобы кожа была мягкой и нежной. А кто слушал, молодец! О, он уже спит. Эта пенка для ванны отлично успокаивает перед сном. Мам, кажется, мне тоже пора купаться! Хочешь такую же косметику? Попроси родителей купить ее на Валберис или Озоне. Жадина! Жила-была одна царевна, которая очень не любила делиться. Хотела царица гостей дорогих попотчевать. А царевна как закричит? Это что же? Делиться? Делиться? Ни за что! Не царское это дело делиться! Огорчились придворные. Ай, как некрасиво, дочка. И обиделись. Жадина! Вредина! Это мое! Стой! Отдай! Отдай, тебе говорю! Что ж, давайте пить чай. Жалко стало царевне своих владений. Нет, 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 нельзя! Это моя горка! Ты чего? Нет, слезай! Это мои качели! И лошадь тоже моя! Ну и подумаешь, я тогда тебе тоже ничего не дам. И
тогда каждый стал играть сам по себе. Ведерко мое! И лошадь тоже! А формочки и куклы мои! А экскаватор мой! Я люблю свои игрушки, и ни другу, ни подружки, и ни другу, ни подружки не хочу их отдавать. Очень надо мне делиться, не хочу ни с кем водиться, не хочу ни с кем водиться, и без них могу играть. Димка, а можешь построить замок для моей куклы? Замок? Запросто! На своем я настояла, уступать ни в чем не стала. Уступать ни в чем не стала, и хозяйка только я. Только странно почему-то мне не весело. Вот это замок получился! Вот бы ему еще башни приделать. Только для этого ведерко нужно. А еще бы лошадь для куклы. Хм, размечтались. Ничего не дам. Во дворе одна гуляю, чем занять себя не знаю. Чем занять себя не знаю, и хочу признаться всем. Хороши мои игрушки, но без друга и подружки. Но без друга и подружки толку нет от них совсем. Как же это у вас принцесса-то и без коня? Вот! Здорово! А замку не хватает башни. У меня тут как раз ведерко есть. Вот это замок! Наш замок! Новоселье в замке нашем. Вместе с Димой, вместе с Машей. Вместе с Димой, вместе с Машей строить замок веселей. Я люблю свои игрушки, только друга и подружку. Только друга и подружку я люблю. С тех пор царевна знает, что отдавая, получаешь еще больше. Не буду спать! Жила-была одна царевна, которая не хотела спать. И все старались ее убаюкать. Спи, моя радость, усни, в доме погасли огни. И нет. Сердце красавиц склонно к измене. Но царевна сказала: нет, не буду спать. Царь в отчаянии. Подушка и царя. А царица сердится. Ай-яй-яй. Свита с лап сбивается. А царевна ни в какую и не стала спать. Ну, придворные-то, конечно, скоро заснули. А ночью такое началось! Тут тебе и луна, и звезды по небу совы летают. В темноте
разные разности мерещатся. Ух ты! Ночью птички замолчали, спать легли, а меня не укачали, не смогли. Рыбки спят во сне, пуская пузыри, а я хитрая такая, посмотри. Ночь свою яви мне чудо, будь добра. Утром за завтраком царь говорит: ох, и чудесный же сон мне сегодня приснился, будто я 5 пирожных съел и 3 мороженых. А ты, царица-матушка, что во сне глядела, а? А я... будто я с горки каталась и мультики смотрела. Вот. А тебе, царевна, какое чудо во сне привиделось? А мне... А царевне-то и сказать нечего. Тут свита гулять позвала и с горки кататься. И мороженое кушать. И мультики смотреть. А царевне этого ничего и не надобно. Вечером царь строго так говорит: царевне постель не стелить. Царевна будет звезды наблюдать. Хм, вот еще. У меня и поважнее дела есть. Мне целых 2 сна посмотреть надо. Вчерашний и сегодняшний. С тех пор царевна по ночам спит, а сны видит самые расчудесные. Говорят, я вредная девчонка, и мои капризы надоели. Лучше-ка послушайте, ребенка, дайте покачаться на качелях. Дайте покачаться, дайте покачаться. Буду я летать по небу, мам, не жди меня к обеду. Так и знай, ни суп, ни кашу я не буду, нет. Говорят, быть плохо непослушной, только я нисколько не согласна. Если буду маму с папой слушать, скучно станет им со мной ужасно. Я стараюсь быть такой.